Всем привет! С вами я, Алина. И в этом видео я вам расскажу про ручку Monster High. Вот такая вот ручка, сама ручка черного цвета. Здесь нарисован, нарисована гуля вот такая вот. И Эйби. Вот. Еще вот на ручке здесь, не знаю, будет ли он видно. Вот здесь вот написано, что она от модель и 2013 года. Вот, вот здесь вот. Вот. Эта часть ручки розовая. Потом это розовая и здесь розовая. А это такая белая и здесь вот еще надпись напи Monster High. Вот. Снимаем. И здесь тоже белая штучка. И вот штучка. Давайте посмотрим, сколько здесь пасты. Вот столько пасты. Вот. Нормальная паста. Вот. Ну, вот такая вот ручка. Вот такая вот она у меня маленькая обновочка. Вот. Так что... Вот. И, кстати, я вам еще хочу сделать видео. Ну, вот, не знаю. может сегодня сниму тоже. Про скетчбук опять же. Только как. Я вам расскажу, наверное, про тех, кого я уже нарисовала. Наверное. Вот. Или как я буду рисовать, не знаю. Вот, может сниму. Может сниму это, сколько я нарисовала и покажу вам это, что я уже здесь нарисовала на коляску. Вот. Ну, в принципе, вот. Еще раз покажу вам скетчбук. Вот. Ну, кто не видел, вот. Так что. Всем пока. С вами была я. И покажу вам мою собаку. Лилечка. Вот она, она, Моя собачка. Она со мной здесь сидит. Вот. Да, Лилеш? Вот. У нее родились щенята. Ну, если найдете мою страницу ВКонтакте, можете посмотреть фотки. Родилось 4. Вот. Трое мальчиков, одна девочка. Вот. Ну, все, сейчас не о Лиле. Вот, а ручки, которые я уже как раз и рассказала. Всем пока. С вами была я, Алина. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк, ставьте пальчик вверх. Пока.